Время уже, блин, сколько там? 22-23. Коля там дрова заготавливает. Я угорел, это А чё случилось? Да ты чё вообще? Ты не Чё случилось? как он перестал? Пулю нахуй. Слава зарежена. Пулю перестал? Не-не-не. Чё случилось? Да, заебато хули. Человек просто попробовал, как стрелять нормально оружие. Ну, с нормальных патронов. Да, с нормальных патронов, да. В смысле, я не понял. Я сам заряжаю патроны. Ну. То есть я заряжаю Всё, пустой, магнумский, посмотри. ну то есть больше. Посмотри, пустой, нет? Опа. Два раза вдох, нахуй, 2 раза выдох, нахуй, блядь. Игореха все устал. Игорёха спалился, нахуй. Пошли, Игорек. Домой пошли. Пошли. На.